А это вторая малышка, которая вот с Ляли приехала. Багира. Багирочка. Багиры одна лапка. Она у нас трехлапка. Ой, одной лапки нет, у нас трехлапка. Худенькая. Ребра торчат. Сегодня кидалась на все. Все ела без остановки. Сухой корм и кашу. Все, Беннетон. Да? Вот так вот как-то у нас. Очень много малышей. Очень много всех. Багира. Багира. Тише, моя хорошая. Ляля. Ляля, Багира пришла? Хромая, бедная. Такие дела. Да, Ляля. Да, Лялечка плачет. Весь день сидит возле двери, плачет. Весь день. Эти уже двое освоились. Это тоже более-менее. А Ляля плачет. Скачет со всеми собаками во дворе, но решила ее на ночь занести домой, чтобы они на нее не лаяли. Вот как-то так. Завтра, конечно, уборки здесь будет. Каждый день намываем кафель, стены, ванну, машинку, раковину, полы. Каждый день. Без вот этих, конечно, тряпочек это было бы вообще просто невыносимо. Просто было бы невозможно отмыть. Так каждый день по 2 часа здесь убираемся. Малышка, не грызи меня, пожалуйста, мне больно. Вот такие дела. Очень много малышей. Очень много хвостиков. Вот как можно к ним заходить? Объясните мне, пожалуйста. А? Ну зачем? Зачем ты мне грызешь штаны? Мне же больно. Багира. Багира. Мерлин. Долли. Вот, все сидят возле двери. Господи, как так можно спать? Вы что? Глядите. Вы все на улицу хотите? Я вас выпущу. Потом замерзнете, не плачьте. В дверь не стучитесь. Да, Багир? Да. Господи. Как так можно спать, зопа? Малышка. Малышка. Я размером с щеночка. Бека, хватит, хорош. Вот такие дела. Много их, конечно, и жарко. Здесь очень жарко. Да? Нет, вы на улицу сейчас выйдете, будете там орать. Петь. Не надо петь. Нас соседи потом выгонят. Что самое интересное, одни соседи на нас постоянно жалобы пишут. Постоянно нас проклинают, ругаются, жалуются на нас. А другие всех несут и несут. Да, Багирочка? Да, моя девочка? Да, мой золотой. Вот такие дела. Все, давайте спать. Завтра пойдете утром гулять. Завтра будет тепло, солнышко обещают. Вроде как. Да, и плюсовую температуру. Все, ложитесь. Чего вы все здесь столпились? А? Чего все столпились? Вера. Ляля легла, бедная. Мерлин, ложитесь. Вера, идем. Верочка. Блин, столько места нет, вы все здесь столпились. Чего столпились? О, Ворчун спит. Накекали. Надо будет застелить. Да, малышка, крошечка. Бедная лапка. Еле-еле ноготь отстригли. У нее ноготь там прям врос в палец. Так орала она. Еле-еле отстригли ей. Да? Да, красотка. Красотка, не кусай меня. Багирочка. Ты девочка такая хорошая. Все, давайте спать.